храп с точки зрения психосоматики? Храп возникает в процессе нарушения дыхания во сне. И здесь очень важно, что это происходит именно во сне. И происходит это чаще всего у людей, которые днем себя очень много сдерживают. Держат при себе свое мнение, и самое главное, свое желание обратить на себя внимание. И таким образом храп позволяет человеку до кого-то достучаться, докричаться, то, что получить, наконец, это внимание другого человека. И человек это очень много сдерживает, подавляет днем. Такой робкий, иногда скромный человек, который боится привлечь к себе внимание по разным причинам. Вот храпом таким привлекает к себе внимание. И здесь есть важная деталь. Тот человек, которому больше всего мешает этот храп, на который больше всего на это реагирует, именно тому и предназначено это послание, это желание, невысказанное днем, быть услышанным, быть увиденным. И вот эта тема храпа, докричаться до кого-то. Наконец, храп, повысить голос, чтобы тебя услышали, днем сдерживается, подавляется, и ночью, когда контроль сознания ослабевает, выходит на поверхность. Поэтому обращаем внимание на две темы. Насколько сильно вы удерживаете в себе желание докричаться до кого-то, быть услышанным и увиденным, и кому предназначено это послание. Тому, кто больше всего реагирует на этот храп. Есть еще одна тема храпа, тоже очень интересная. Если первая тема – это привлечь к себе внимание, то вторая тема ровно обратная – создать дистанцию. Днем человек не решается дать отпоры, как-то охранять свои, или создать и охранять свои личные границы, создать для себя место, то есть немножечко отодвинуть другого человека от слишком близкой дистанции с собой. Ночью храп позволяет такому человеку вот так создать эту дистанцию. Ведь другой человек, как правило, уходит на более далекое расстояние, затыкает уши или переходит в другую комнату. То есть храп позволяет создать эту дистанцию в таком с минимальным конфликтом, я бы сказала. И, соответственно, это другая тема, это человека, который находится в очень близких отношениях, очень давящих отношениях, слишком близких отношениях, и он хочет немножечко, не то чтобы избавиться совсем от другого человека, это может быть значимый и близкий человек, а немножечко дать себе подышать свободно, отодвинуть этого человека на более комфортное расстояние. Но днем он не решается это озвучить, скажем так, продемонстрировать, сказать, сделать, а ночью с помощью храпа он и создает эту дистанцию.